Внимание, слет! Равнение на бессмертный полк! Головные уборы снять! Флаги приспустить! И вот идет наш сборный полк бессмертный, еще мальчишки в нем, и много в нем мужчин, что подвиг совершили незабвенный и в памяти, и в вечности застыв. Я вижу в нем ребят из автобатов, а вот разведка и пехота, и спецназ, сыны Маргелова, Донбасса ополченцы, все, кто собою закрывали нас. Ребята из Чечни и пограничники, они идут сейчас в одном строю, а мы стоим живые и седые, и память светлую, и честь им отдаем. Среди живых стоят погибших мамы, и вдовы ваши, ваши сыновья, девчонки-медсестрички из самбатов, комендатура, стали головы склоня. Вам, нашим братьям, кто шагнул в бессмертие, сегодня низко кланяемся мы. За ваших близких мы всегда в ответе. Вы в нашей памяти навечно шурави. В память о наших погибших друзьях и товарищах, о тех, кто ушел уже в наше время, объявляется минута молчания. Помянем, братья, тех, кто мир собой закрыл. Про личный свой успех для нас навек забыл. Помянем их мольбой, чтобы простили те, кто нас не взял с собой, оставив на земле. Помянем их сто крат и рюмкой, и слезой, и горечью наград за их прощальный бой. Помянем, стоя все, склонившись над травой, они ушли там, где свет прячется за мглой. Я отмолю вас всех слезами,
Протянем руки к тем, глаза чьи слез полны, чей дом осиротел от ужаса беды. Помянем их, прошу, помянем миром их, погибших за страну, за честь и за своих. Как же тогда мы были молоды, в нем радость и печали, в нем афганской необъявленной войны. Простите нас, пацаны. Со многими не виделись давно, всех закружила жизнь карусель, но всех объединяет нас одно. А кто-то в лагерях не первый срок, а кто-то при делах и при лаве, а кто-то безнадежно одинок. Всех жизнь раскидала как-то так, один в братве, другой в ментах давно, другим живется нынче кое-как, но всех объединяет нас одно. Но всех объединяет нас одно.